타슈켄트라고 하면 저는 세 가지를 잊을 수가 없습니다. Когда я слышу слово Ташкент, три вещи, которые я не могу забыть. 첫째는 멜론입니다. 멜론. Первое – это ваши вкусные дыни. 한국에도 멜론이 있는데 타슈켄트, 우즈베키스탄의 멜론에 비하면 맛이 형편없습니다. В Корее есть дыни, но они маленькие, но по сравнению с узбекской дыней, это вообще мед. 두 번째로 생각하는 것은 이 타슈켄트의 깨끗한 거리입니다. 나무와 함께 있는 그 거리가 너무 아름답습니다. И второе – это вот где мы живем, и по всему Ташкенту, когда мы ездили, очень много деревьев и чистый воздух. 세 번째 생각나는 것은 김보리스 장로입니다. И третье – это Борис. 그런데 지금까지는 세 가지가 인상적이었는데 앞으로는 네 가지가 될 것 같습니다. Но с сегодняшнего дня еще появилось четвертое, что я не могу забыть. 그 네 번째가 뭐냐면 러시아 교인들과 코리안 그 교인들의 그 친절을 잊을 수가 없을 것 Это 같습니다. то, что мне очень приятно, то, что среди русских церкви, в русской церкви среди вас находятся мои же братья-корейцы и сестры. 오늘 특장을 들려주신 우리 성유림 집사님은 아주 유성교회에서 큰 일을 하고 또 유성교회뿐만이 아니라 한국에 있는 우리 대전 지역에서도 아주 유명한 훌륭한 집사님이십니다. Особенно я хотел бы также выразить благодарность нашей Типсаним, деканиссы. Она очень знаменитая в Корее певица, и во многих церквях она вот так выступает. 오늘 귀한 특장을 들려주셔서 대단히 감사합니다. Спасибо большое за прекрасное пение. Спасибо. 저는 오늘 이 시간에 답은 하나다 이런 제목, 답은 하나다라고 하는 제목을 가지고 말씀을 나누고자 합니다. И сегодня я хотел бы с вами поделиться темой, что у нас есть только одна единственная цель. 3 더하기 5는 얼마입니까? 3 더하기 5는 얼마입니까? 3 разделить на 5, сколько будет? 열심히 계산하면 9도 나옵니까? 답이? Ну, если считать усердно, какой-то ответ выйдет. 배낭 계산하면 7도 나옵니까? Может быть, 7. 그렇지 않습니다. 언제든지 답은 하나, 8밖에 없습니다. Но на самом деле ответ только один. Выйдет цифра 8. 그것처럼 성경이 말하는 진리의 길은 하나밖에 없습니다. Почему это так важно? Потому что в Библии написано, путь к спасению только один. 성경 시편 41장 10절을 보시겠습니다. 어느 분 한번 크게 읽어주시면 좋겠습니다. 죄송합니다. 이사야 41장 10절. Книга Исаия, 41장 41 глава, 10절. 10 стих. 어느 분이 한번 읽어주시죠. Если кто может, прочтите вслух. Исаия 41, 10. 좀 일어나셔서 크게 읽어주시기 Если 바랍니다. можно встать и прочитать. Кто может? Громко. Исаия 41, 10. 요즘 우리 교인들이 여기뿐만 아니라 전 세계적으로 이 성경을 잘 안 찾아요. Этот стих очень важен, но его искать очень сложно не только для вас, но и в Корее тоже. 아주 좋습니다. 성경을 읽으시네요. 네. Не бойся, ибо я с тобой, не смущайся, ибо я Бог твой. Я укрепил тебя и спасу тебя, и поддержу тебя десницей правды моей. Аминь. Спасибо. 두려워 말라, 내가 너와 함께 함이니라. То есть не бойся, ибо я с тобой. 놀라지 말라, 나는 내 하나님이 됨이니라. Я укреплю тебя и помогу тебе. 내가 너를 굳세게 하리라. И поддержу тебя. 참으로 너를 도와주리라. Я поддержу тебя и помогу тебе по правде. 참으로 나의 의로운 손으로 너를 붙들리라. Я буду держать тебя десницей своей. 여기에 이 말씀을 하시는 하나님의 그 심장이 느껴지지 않습니까? Слушая вот этот стих, ничто не происходит с вашим сердцем. 두려워 말라. 그냥 그거
한 번 말했으면 그만인데 하나님은 그렇게 하지 않으셨습니다. Можно поблагодарить Бога за вот это слово «не бойся», уже благодарны Богу. 비슷한 말씀을 몇 번 거듭하셨나 한번 잘 생각해 보세요. Но в этом стихе Бог несколько раз повторяет о том, чтобы мы были спокойны. 두려워 말라 내가 너와 함께 함이니라. Посмотрите, какие чудесные слова. «Не бойся, ибо я с тобой». 놀라지 말라 나는 내 하나님이 되느니라. Не бойся, я твой Бог. 내가 너를 굳세게 하리라. Я укреплю тебя. 그냥 말씀을 하셔도 되는데 참으로 이렇게 말했습니다. 참으로 너를 도와주리라. Но самое главное, говорит, помогу тебе. 참으로 나의 의로운 손으로 너를 붙들리라. Поддержу тебя десницей своей. 우리 하나님께서 하나님의 말씀 가운데 우리에게 그렇게 약속해 주셨습니다. Это примите как договор Господа по отношению к нам. 이거보다 더 분명하고 더 확실한 보증의 말씀이 어디 있겠습니까? В этом стихе где мы можем увидеть главную мысль, которую Бог хочет передать нам? 우리는 이런 확실한 하나님의 보증의 말씀을 가졌음에도 불구하고 두려워할 때가 많이 있습니다. То есть, не бойся, я с тобой. Мы часто слышим это, но в нашей жизни получается обратно. Мы переживаем и о чем-то заботимся. 우리뿐만 아니라 예수님한테 친히 3년 반 동안 가르침을 받은 예수님의 제자들도 그랬습니다. Это сегодня не только плачевно для нас, но и ученики, которые были 3,5 года с Иисусом, также переживали свои бытовые проблемы. 지금 참 특정하신 그 내용과 같이 예수님께서 십자가에 달려 돌아가실 때 예수님께서 힘없이 붙잡혀 가실 때 예수님의 제자들이 무서워서 다 도망가 버렸습니다. То есть из пения, которое мы услышали, видим, что когда Иисуса взяли, захватили, многие ученики разбежались и испугались. 예수님 돌아가실 때의 그 상황을 한번 생각해 보겠습니다. Давайте немножко поразмышляем об образе жизни Христа. 마태복음 27장 66절 아까 그 집사님 계속해서 성경 좀 읽어주시면 좋겠습니다. Если можно, что вы читаете часто стихи, у вас очень хорошая дикция. 마태복음 27장 66절 Евангелие от Матфея, 27 глава, 마태복음 27장 66절 27, 66. Матфея 27, 66. 예배드릴 때 성경을 많이 찾는 게 좋은 겁니다. Когда мы во время проповеди много читаем Библию, это очень хорошо. 27장 66절 읽어주세요. 27, 66. 잘 들어보세요. Слушайте внимательно. Они пошли и поставили у гроба стражу и проложили камню печать. 예수님께서 돌아가셨을 때 예수님의 무덤에다 커다란 돌로다가 딱 막은 다음에 그에게 인분했습니다. 인분. То есть мы видим, да, они поставили у гроба большой камень. 제가 읽지는 않습니다만 마가복음 16장 2절부터 4절까지 보면 일요일날 새벽에 예수님의 제자들 여자들이 몇몇이서 향유를 가지고 예수님의 무덤에 가고 있었습니다. То есть мы не будем читать, но Евангелие от Марка в 16 главе, в первом стихе написано: «И весьма рано пошли женщины, чтобы помазать Иисуса Христа». В первый день недели. 그런데 이 여자들이 염려하고 있었어요. Но эти женщины, когда шли туда, очень переживали. 여러분 아시다시피 무슨 염려하고 있었습니까? О чем они переживали? Кто знает? 아, 누가 이 큰 돌을 열어줄까? Кто нам отодвинет этот большой камень? 그 다음에 거기 예수님의 무덤에 가려면 군병들이 로마 군병들이 창을 가지고 칼을 가지고 지키는데 어떻게 할까? И второе переживание: если мы туда придем, там будут воины с оружием, с мечами, как мы их победим? 그 다음에 돌을 이렇게 막아놓고 거기에 인봉을 했어요. 인봉을 해서 사인을 했기 때문에 이거 떼면 죽는 겁니다. И на этом камне было как бы запечатано, да, никто не мог эту печать оторвать. Если мы ее сорвем, то мы погибнем. 그러니까 이 여자들은 무서운 거 한두 가지가 아닙니다 지금. У них было не только это переживание, но еще были какие-то переживания. 먼저 로마 병정들이 무섭고 Первое, они боялись римских воинов.
그 다음에 힘없는 여자들이 가고 그 큰 돌을 옮겨놓는 것도 무섭고 Второе, мы слабые женщины, как можем сдвинуть этот камень? 그 다음에 이 돌 인공함을 갖다가 떼면은 우리 죽으니까 그것도 무섭고 Как мы можем сорвать печать? Ведь мы же погибнем. 그래서 이 여자들이 걱정할 것이 영어로는요 세 가지 S로 시작합니다. S. 네. То есть по-английски 3S, 3 переживания. СОС называется, СОС. 첫째는 무서운 것이 soldiers, 군병들이 제일 무서웠어요. soldiers. Первое, боязнь по отношению к воинам. 그 다음에 두 번째로 stone, 돌. stone이 제일 두 번째로 Второе, 무서웠어요. по отношению, как отодвинем камень. 그 다음에 무엇이 무서웠냐면 seal, 인공한 거, seal이 무서웠어요. И третье, как мы сорвем эту печать. 3S. 이 세 가지가 다가 S로 시작합니다. soldiers, stone, seal. Вот три английских слова, которые начинаются с S. 그런데 여러분 그 결과는 여러분 잘 아시지 않습니까? Ну, я думаю, вы уже все знаете, какой был ответ. Это все переживание было ни к чему. 하나님께서 그 염려를 간단히 해결하셨어요. Бог одним взмахом руки все переживания убрал. 하늘의 천사가 내려왔을 때 로마 병정들은 다 기절했습니다. То есть ангел спустился, убрал воинов, 그 거대한 돌은 옮겨졌습니다. отодвинул камень. 그래서 이 여자들은 아무 걱정 없이 예수님의 누우셨던 그곳을 갈 수가 있었던 것입니다. И вот он убрал все препятствия, чтобы эти женщины могли спокойно следовать как гробу. 여러분, 하나님의 생각과 우리의 생각은 다릅니다. Дорогие, мы все знаем, что Божие мышление и человеческое, они разные. 우리의 염려는 하나님의 것은 일도 아닙니다. 일 없어요. Наше переживание в отношении к Богу – это ничто. 네. 하나님은 어제도 말씀드렸습니다만은 하나님은 절대로 자신을 믿는 사람들에게 손해를 끼치지 않습니다. Вчера мы говорили на тему, что Бог никогда не желает, чтобы Его дети страдали. 하나님은 하나님을 따르는 자들을 모른 채 하지 않습니다. И Бог ничто не дает в тайне, все открывается в истине. 하나님을 따르는 자들에게는 반드시 갚아주시고 보상해 주십니다. И Бог дает вполне во 100 крат больше, если мы что-то делаем по отношению к Нему. 그런데 하나님을 따르는 사람들이 그걸 모르면 되겠냐 이 말이에요. И многие не понимают этого. 그렇기 때문에 두려워하고 무서워 겁내는 것입니다. Когда они не понимают, в их сердце становится переживание, страдание, заботы. 여러분이 잘 아시다시피 요셉의 이야기를 보세요. 요셉이 팔려갑니다. То есть вы помните, да, историю Иосифа, когда его продали в рабство. 아이고 하나님을 그렇게 잘 믿더니 저 노예로 팔려가네. 딱하게 봐야 합니까? И многие думают, ой, смотрите, как хорошо верил в Бога, был верен, его продали в рабство. 보디발의 집에서 종노릇을 합니다. И не то, что продали в рабство, он еще там рабом был. 하나님을 잘 믿는 요셉이 종노릇을 하는 것도 좋은데 누명까지 씁니다. И вот еще раб, еще плюс его в тюрьму закрыли. 그 하나님 잘 믿는 요셉이 감옥에도 갑니다. Как он может верить в такого Бога, когда столько страданий? 여기까지만 멈춥시다. Давайте здесь остановимся. 성공했으니까 딱합니까? 불쌍합니까? 성공했습니까? Вам жалко Иосифа, или вы все-таки понимаете, почему это происходит? 아이 불쌍하죠. 하나님 잘 믿다가 망한 사람입니다. 거기까지만 들으면 Многие, которые не знают Бога, говорят, ой, так жалко его, так страдает. 그러나 여러분, 그가 누명 쓰지 않았으면 감옥에 못 갔고 감옥에 못 갔으면 총리 대신 못했습니다. 국무총리 못했습니다. Но все, что произошло с Иосифом, это был план Бога. Если бы его не продали, если он не попал бы в тюрьму, то он не стал бы тем, кем он был. 그렇기 때문에 하나님의 섭리는 우리의 생각보다 훨씬 높다고 하는 것을 여러분 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не забывали о том, что все, что с нами происходит, это все во благо нам. 우리 자매님 성경 한 절 더 찾아주세요. Дорогая сестра, мы еще раз просим вас прочитать стих. 이사야 55장 8절과 9절. Исайя 55 глава, 8-9 стих. 이사야 55장 8절 9절. Исайя 55, 8-9. 네, 읽어주세요. 크게 읽어주세요. Погромче можно? Да, 55, 8-9.
이사야 55장 8절과 9절입니다. Исайя 55, 8, 9. Мои мысли не ваши мысли, но пути ваши, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Спасибо. Аминь. 내 생각은 너희 생각과 다르고, 내 생각과 너희 생각은 다르다. 누구 말씀입니까? Чьи это слова? Мои мысли, не ваши мысли. 하나님의 생각은 우리 생각하고 달라요. То есть Божьи мысли и наши мысли это разные. 그렇기 때문에 우리는 하나님의 생각을 모르기 때문에 걱정하고 염려하고 두려워하고 그렇게 전전긍긍하는 것입니다. По причине того, что мы не знаем, что Бог мыслит о нас, мы начинаем по-человечески переживать и о чем-то заботиться. 한 개인뿐만 아니라 나라도 마찬가지입니다. Это касается не только личности человека, но еще многие страны так живут. 여기 많은 분들이 고려인이신데 여러분 고려인이시기 때문에 한국에 대한 이야기를 조금 들으시는 것도 유익하리라고 생각됩니다. Я прошу прощения, но здесь очень много корейцев. Я хочу рассказать, почему корейцы пострадали из-за репрессий. 지금 70여 년 전에 한국에 전쟁이 있었습니다. 6.25 동란이라고 하는 전쟁이 있었습니다. 남북 전쟁이죠. Во время войны между Северной и Южной Кореей 전쟁이 끝났을 때 우리 한국은 전 세계의 한 200개 나라 중에서 두 번째로 가난한 나라였습니다. после войны по всему миру Корея была по численности второй по бедности. Мы очень бедствовали. 제일 가난한 나라가 인도였습니다. 이 국민 소득 52달러. Первая страна, которая была бедной, это была Индия. 1년 총 생산이 그렇다 이 말이에요. 우리나라가 72달러. 우리나라가 72달러. 국민소득이 문제죠. 1년 동안에 국민 1인당 벌어들이는 돈. 여기는 우즈베키스탄 얼마입니까? 지금 Средний заработок в Узбекистане сколько? GNP. Примерно. Вау. 100만 수? 달러로 나가는 거. 지금? Я сказал, около миллиона, да? Средний заработок. 1000달러. Не верит? Средний заработок в Узбекистане. Я сказал миллион, где-то $100. 아니, 1000달러 아니면 1000달러. $100. Он говорит $1000. Будем мечтать. 네. $100. 정말입니까? Правда? 맞아요? Ну, 작아요, 또. $70-80. 어쨌든 Ну хорошо, ладно, идем дальше. 필리핀이 우리나라보다 3배 잘 살았습니다. Филиппины в то время по сравнению с нами в 3 раза лучше жила, чем мы. 지금은 필리핀하고 우리나라는 비교가 안 됩니다. А сейчас невозможно даже представить, как мы далеки от Филиппин. Мы намного развитые. 우리 한국은 3만 달러입니다. 3만 달러. В Корее средний заработок это $3000. 몰라요. 나는 3만 달러 못 버는데 우리 장인님은 아마 글쎄 아마 5만 달러, 6만 달러 받는지 모르겠어요. Ну я, конечно, не зарабатывал столько, а вот человек, гость наш пресвитер, у него может быть 6 или 7 тысяч долларов заработок. 자, 어떻게 그렇게 그런 우리 대한민국이 될 수 있어요? 지금 한국은요 대단한 на라입니다. 지금은 세계 경제의 10대 강국 가운데 하나입니다. 10대 Раньше мы были второй по стране, когда голодали, теперь мы в десятке лучших стран, которые развиваются. 어떻게 그렇게 될 수 있었을까? Почему так поменялось? 우리나라의 초대 대통령 이승만 대통령은 교회 장로였습니다. Потому что первый президент Исванман в Корее, он был пресвитерианской церкви, он был христианином. 이승만 대통령이 초대 대통령 6.25 이후에 북한보다 노스코리아보다 한국이 더 못 살았습니다.
В то время, когда он стал президентом, мы даже жили беднее, чем Северная Корея. 세계 지도를 보면요, 한국의 북한, 러시아, 중국, 그다음에 베트남, 캄보디아, 라오스 다 공산주의였습니다. Но вот если смотреть по карте, там Корея, СССР, Лаос, Вьетнам, это все к Индии и Китаю, это бедствующие страны. 다 지도부 색깔로 따르면 빨간 색깔이었습니다. И вот в то время отмечали, что бедные страны были красными. 사실 공산주의는 기독교의 성경의 적입니다. 이 성경을 받아들일 수가 없어요. Почему их отмечали красными? Потому что они относились к коммунистическому строю. 교회 장로님인 이승만 대통령은 공산주의는 절대로 할 수 없다 싶어가지고 미국과 동맹을 맺습니다. И первый шаг президента И было то, что он не с Советским Союзом, а с Америкой заключил договор. 북한은 가까운 나라 러시아와 중국이 다 공산당이기 때문에 거기와 합쳐서 공산주의를 택했습니다. И он был против СССР и Китая. 그 나라는 북한과 다 붙었습니다. Потому что СССР и Корея Северная, они были как два друга. 그런 상황에서 저 태평양 멀리 떨어진 미국과 동맹을 하는 이승만 대통령은 대단한 결정이었습니다. И вот он далеко закинул удочку, заключил договор с Америкой. 그때 그래서 이승만 대통령은 미국을 본받아서 자유민주주의, 신교 자유주의, 신앙 자유주의를 선택했습니다. И первое, что он принял, когда заключил договор с Америкой, это христианское вероисповедание. 북한과 러시아는 중국을 따라서 무신론 국가가 되었습니다. Северная Корея и СССР это были страшными государствами. 한국은 미국을 따라 신교 자유주의 나라가 되었습니다. То есть Южная Корея стала христианским государством. 6.25 전쟁 중에 이승만 대통령은 부인과 함께 교회에 갔더니 저녁 예배에 갔더니 한 교인이 한 20명 정도 있었습니다. И вот первая церковь, которую они открыли в Южной Корее вместе со своей женой, всего было 25 человек, 25 членов церкви. 설교자가 없었어. Не было проповедника, 그래서 이승만 대통령이 가서 설교했습니다. и президенту самому пришлось читать проповедь. 언젠가는 저녁 예배 부인과 함께 그 교회에 갔더니 교회 문이 잠기고 교인 한 명도 없어서 간신히 그 교회에서 그냥 그 대통령 부인하고 기도만 하고 갔습니다. Из-за того, что было очень тяжело жить, президент, когда приходил с женой в церковь, очень часто церковь была закрыта, но они не уходили, они вдвоем становились на колени и молились и просили у Господа, чтобы Бог им дал силы и мудрости. 그 결과 지금은 세계에서 선교사를 제일 많이 보내는 나라가 되었습니다. 아멘. Аминь. И еще из главных отличительных черт Южной Кореи это то, что больше всех Южная Корея по всему миру отправляет миссионеров. 아멘. Аминь. 인구 대비 교회가 세계에서 가장 많은 나라가 대한민국입니다. И третий отличительный знак это то, что в Южной Корее очень много христианских церквей. 전 세계 가장 큰 교회 10개의 교회 중에서 5개가 한국에 있습니다. Одно из отличительных черт это то, что если, например, в миру где-то 10 церквей по всему миру, а в Корее, самой Корее, 5 наших адвентистских церквей. 저희 어렸을 때는 우리 В каждом городе. 제가 어렸을 때만 해도 6.25 이후기 때문에 전기 같은 것이 없었습니다. 그래서 우리 집에는 등잔불을 켜고 살았습니다. Ну, мы тоже помним, да, когда росли в детстве. Когда не было света, мы делали ламповые вот эти ваточки и зажигали. 지금은 아까도 말씀드렸듯이 선진국 대회에 들어간 나라가 되었죠. И как я хочу повториться, Корея стала великой страной. 원조 받던 외국에서부터 원조 받던 나라에서 지금은 원조 하는 나라로 바뀐 세계에서 하나밖에 없는 나라가 대한민국입니다. И поменялись отношения. Теперь мы на уровне стали с Америкой,
И мы также можем помогать самой Америке, которая когда-то помогала нам. 여러분 여권 가지고 계시죠? 그 여권을 가지고 어느 나라든지 들어갈 수 있는 나라인데 우리나라는 2위, 두 번째입니다. 세계에서 대한민국이 192나라에 비자 받지 않고 여권만 가지고 가면 들어갈 수 있습니다. Самое главное еще третье, это то, что у нас тоже есть паспорта, есть несколько государств, которые мы можем посетить без визы, а Корея может посетить 192 страны без визы. 이 김보리스 장로님도 고려인인데도 한국이 어떤지를 몰라가지고 우리가 타지키스탄 갔다 왔더니 타지키스탄 그 비자 갈 수 있는지 없는지 그것 좀 알아볼게요. 그래서 내가 속으로 웃었습니다. Он звонил, когда хотел приехать сюда, хотел посетить Таджикистан. Я говорю, я узнаю, куда нужна виза или нет вам. А он посмеялся, говорит, какая виза? Мы, говорит, любую дверь можем открыть ногами. Говорит. 여러분이 잘 아는 미국이나 영국이나 독일이나 그 호주나 이런 나라보다 우리나라가 훨씬 더 많은 나라에 비자 없이 들어갈 수 있습니다. В такие страны великие, как Америка, Австралия, Англия, мы можем зайти без визы. 미국은 못 들어가도 대한민국은 들어갑니다. Американцы, может быть, не могут к нам заехать в Корею, но мы можем без визы туда к ним заехать. 영국이나 독일 사람은 못 들어가도 한국 사람은 들어갑니다. Немцы не могут к нам заехать, но мы можем к ним без визы заехать. 어떻게 이런 일이 일어나게 됐을까요? Почему так произошло? 여러분 애국가 있으시죠? 애국가 있죠? 이 나라의 애국가? 거기에 하나님이 보호하사 우리나라 만세라고 하는 그런 말이 있습니까? Есть ли у вас такие места, где вы, в Корее называются молитвенные места в нашем Узбекистане? В Корее их очень много. 우리나라 애국가에는 하나님이 보호하사 우리나라 만세라고 하는 그런 내용이 있습니다. И у нас, когда есть такие места, куда мы посещаем, называются молитвенные места в горах, мы всегда кричим «Ура! Ура!», «Мансе!». 그래서 무슨 국가의 행사할 때나 대통령 취임할 때나 학교에서 졸업식 할 때나 언제든지 하나님이 보호하사 우리나라 만세! 우리나라 만세! 이 노래를 부르는 겁니다. И также в самом государстве есть развит такой патриотизм. Что бы ни делалось, что бы ни происходило, закончил учебу, куда-то поступил, все радуются и говорят «Ура, ура, мансель!» за каждый, народ. 여러분, 대한민국 국가 들어보고 싶으십니까? Вы хотите посетить Корею? 우리나라 국가는 찬미가에 있습니다. 찬미가에. 하나님 보호사 우리나라 만세기 때문에. Ну, они даже, корейцы, сложили песню про государство Кореи. Это гимн Кореи. 그거 한번 해볼까요? 네. Сейчас я вам спою. 그냥 그 자리에서 세 분 하고 저하고 같이. Вот я приглашаю моих 1절만. земляков втроем, чтобы встали и вчетвером спели. 일어나서 그냥 괜찮아요. 이거는 뭐 계획이 없는 거니까. 저기 동해물 앞에 목사님 한번 해보겠습니다. 장모님 그만 Давайте 찍으시죠. услышим патриотизм корейского народа, как они будут петь. 1절만 합니다. Только один куплет. 자, 첫음 시작하셔야죠. 좀 얕게 하시. 동해물과 대두산이 마르고 닳도록 하나님이 보호하사 우리나라 만세. 여기까지 하겠습니다. 뭐라고 했냐면 우리가 지금 이렇게 찬미했습니다. 하나님이 보호하사 우리나라 만세! 빅토리! В этом куплете, который они сейчас спели, там написано «Господь, мы радуемся Тебе и прославляем». 여러분, 행사 때마다, 졸업식 때마다, 대통령 취임할 때마다 이 노래를 부르니 우리 하나님이 가만히 계실 수 있습니까? Весь народ пел эту песню, что бы ни происходило, они прославляли Господа и благодарили все, что с ним происходило. 그래서 우리나라가 이렇게 부흥하는 И 것입니다. поэтому Господь услышал наш народ и благословил.
북한에 원자탄 있다고 큰 소리를 치지만 우리는 겁내지 않습니다. И даже несмотря на то, что со стороны Северной Кореи будут взрывы и боевые какие-то готовности, мы не боимся этого. 북한에는 원자탄이 있는지 모르지만 하나님이 없습니다. Потому что мы знаем, что в Северной Корее нет Бога. 남한에는 원자탄은 없지만 하나님이 있습니다. Может быть, у нас нет сильных оружий, но вместе с нами Господь. 여러분 어느 나라 이길 것 같습니까? На что похоже вот это все? 어느 나라 이기 하나님이 보호하시는 나라를 이기겠죠. Какая страна может победить? Только та страна, которая доверяет себя полностью Богу. 사랑하신 여러분, 개인이나 단체나 회사나 나라나 하나님을 선택하셔야 합니다. Аминь. Как вы сами, или какая-то группа, или какая-то церковь, или какое-то государство, если вы выберете быть вместе с Господом, Господь благословит вас. 어떤 일이 있어도 Что бы ни происходило с вами, 믿음의 길을 가시기 바랍니다. я желаю, чтобы вы с верой переступали все это. 하나님은 우리의 각 사정을 아시기 때문에 우리가 하나님을 선택하면 하나님은 우리를 도우실 수밖에 없는 것입니다. Аминь. Господь уже знает все ваши проблемы наперед. За нами остается только выбрать и сделать шаг к Нему. 여러분 모두가 하나님을 선택하셔서 보람과 행복을 얻으시게 되기를 바라면서 말씀을 마치겠습니다. Аминь. Я желаю, чтобы вы всегда были на стороне Бога и делали выбор в сторону Бога. Пусть Господь благословит вас. Спасибо. Спасибо. Давайте помолимся. 고마우신 하나님 아버지, Наш дорогой Господь, 우리 좋은 안식일, 좋은 믿음의 식구들과 만나게 해주신 감사를 드립니다. спасибо за то, что Ты дал мне возможность встретиться с моими братьями и сестрами здесь. 이 시간에 머리 숙인 주의 사랑하는 아들, 딸들 어떤 어려움이 있다 할지라도 하나님을 선택하고 하나님 안에서 살게 하여 주시옵소서. Аминь. Я прошу Тебя, пусть каждая сестра, каждый брат, присутствующий здесь, отдавали свою жизнь Тебе. 이어지는 주님의 말씀의 잔치에도 계속 은혜를 주셔서 오늘 귀한 안식일에 큰 축복받게 하여 주옵소서. Благослови эту святую субботу, чтобы через эту субботу мы почувствовали Твое присутствие в своей жизни. 다음 안식일 다시 주님의 성전에 만날 때까지 우리의 모든 가정과 우리의 일터를 지켜 주시옵소서. Аминь. Благослови нас, чтобы мы могли почаще приезжать сюда и проводить вот так субботнее богослужение вместе с ними. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Именем Иисуса Христа. Аминь. 아멘. Оставаясь в таком положении, мы прославим нашего Господа и О, как рады мы собраться.